Всем привет! Купил вот такие колодки корейские Сангшин. Вот, нужно поменять спереди. Вот они новенькие. Новые есть новые. Ну а причина замены: вот это вот старые, хотя еще тут ходить и ходить им. В общем, очень сильно скрипят. ЛБМовские. По-моему, они американские. Скрип, конечно, жесть. Вот. Все смазано, все нормально. Вот по отзывам у многих они скрипят, поэтому нужно их выкидывать, так сказать, на запас. Ну вот сравнение. Вот эти ЛБМовские. С одной стороны я снял. Вот здесь прорези нету. А здесь на новых есть и скрипун, и прорези, ну и мягкие. Hi-Q они мягкие. Посмотрим, как на самом деле все будет. Ну вот они, ЛБМовские колодки. Теперь они на черный день. Пусть лежат, отдыхают. Так, ну что, после замены ЛБМовских колодок на вот эти Hi-Q Сангшин, производство Корея, скрипы ушли, все нормально. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.